Невельский район. 16 сегодня, да? Ага. 2022 год. Март месяц. Апрель. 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 Вот так у нас солнце Солнце садится. Охренеть. Ну да, что, бывает такое. Надо же, смотри, что. 16 получается. Апреля, да? Да. 2022 год. Офигеть, надо такому чуду быть. Только было круглое, раз буква Z. Да ладно, что, так, чисто совпадение. Не, ну